Підходьте, будь ласка, нас залишилось мало часу. Цей мікрофон здається краще. Е, від твоєї самотності віє січним. Останні екзамени, п'яні очі, колись колишня дзвонить частіше і, певно, знає, чого я хочу. А ти заливаєш квіти дощами і дзвониш мамі І знов з безодні. І все, що здаєшся мені приреченою бути разом хоча б у жовтні. І тихі сусіди, що аж не віряться, на кухні готують новий теракт. І дикторка з третім з дивиться кройове вбивство, назвавши актом і знову в акваріум. За втраченим літом замулені очі самотнього Карпу і всі намагання її зрозуміти. По телефону, в купе плацкарту, забудь мій номер, кажу їй, мушу її серед ночі набрати. Як ти? Чувак з гітарою лізе в душу, сказавши все, чим я маю жити, і теплий дотик з кінця перону. Ковтнувши посмішку від здивування, вона так болісно дивиться в сторону, куточкам ока тебе торкаючись. Цієї весни усе можливо отчепить з демом якісь пірати. І Я ще чекаю від себе дива, знов умовляючи її не спати. Знаєш, дзвони з нас ніхто не вічний, ті ж самі сусідки. заходят чаще. Твоя самота захворіла на січень, а зараз весна уже. зоны скорее. Спасибо. Сейчас я приглашаю Коля Клинича, и мы завершим наш поэтичный день. Ты можешь назвать меня мечтателем, но знаю я не одинок. Так думал Марк Дэвид Чепман, забираясь в тот уголок Центрального парка, где, как он вычитал, в тайм накануне. На самом деле зимой утки, живущие все остальное время в лагуне. Гребаный холод, гребаный Колфилд, гребаный Центральный парк. Гребаные рождественские гирлянды, гребаный насмор, гребаный мрак, гребаный ветер, несущийся с пятой авеню, этот гребаный конский навоз. Долгие, долгие переходы из осени в зиму, Таксины, таксисты, невроз. Дети цветов, дети полей рек, дети мостов, дети угольных шахт западной Вирджинии, дети невода, дети удочки, дети дождей, дети детей, внуки детей, племянники Старого Света, кузены Марии, все, все, кто вышел из наливая на Сансе-Стрип под свет луны, знал, что нет дальше выхода. Нет дальше выхода. Нет дальше выхода, дальше провал. Дальше вокзал, чемодан, сны цветов, полюстрады весны. Дальше музей, автосалон, подвесные мосты, этот гребаный Нью-Йорк, гребаный РЖСО, скисшее пиво. Ведь было же время, думает Марк Дэвид Чепман, было красиво. Были кнопки на наших мобильных, доллар был по 5 гривен, а теперь только снег и ливень. И линии, и линии, и линии. Его сердце становится драм машиной. Эту пропасть, думает Чепан, не обмотаешь гирляндой. Эту пропасть, думает Чепмен, не завалишь ни Сенджером, ни Фиджерада эту музыку, думает Чепман, ты уже никогда не сделаешь тише. Хоть бы Лена не вышел, думает Чепман, хоть бы он только не вышел. Хоть бы Лена не вышел, думает Чепман, хоть бы он только не вышел. Спасибо, Акилес Черепаха. Наш, нашу книжку можно купить на стенде э, в Удалисовом Спасибо большое.